На что натекнул в Трампове китайский министр. Надо хорошо понимать, что враг наращивает тоже. Вот Зеленский жаловался что он может произвести 5 миллионов, а у него хватает денег и заказа только на 2 миллиона. При этом много это или мало 2 миллиона? Та же самая логика, что мы с вами много раз говорили. У нас протяженность линии фронта, ну давайте считать проще там 1000 километров. Ну вот и считайте. Значит, если у вас на тысячу километров, на каждый километр в день, надо чтобы сколько и в пиве летело. То есть даже возьмем там по минимуму там, на километр десять и в ПВИ, на протяжении фронта. Значит, это уже десять тысяч. Десять тысяч. Президентові Сполучених Штатів треба говорити не з Путіним, а із Сі Сідзіньпінем. Відвертість міністра закордонних справ Китаю про те, що Пекін не може дозволити собі поразки Росії в Україні, бо Китай боїться, що Сполучені Штати змістять всю свою увагу на Пекін. Означає лише одне: Трампу, якщо той справді хоче припинення російсько-української війни, треба говорити не з Путіним, а із Сі Сідзіньпінем. Говорити треба насамперед, тому що у силах Китаю зупинити цю війну. Для цього Пекіну треба зменшити постачання у Росію військових технологій, заборонити північній Кореї, відправляти в Росію зброю і солдатів та припинити купувати російську нафту. Звісно, Трамп має за це щось запропонувати Китаю. Як мінімум, це має бути припинення антикитайської риторики, яка постійно звучить у Білому домі. Між іншим, можливо, саме це і хотів донести Китай до штатів своєю незвикло відвертою заявою міністра закордонних справ. Знаєте, я б почала атвір. С такого немножко творческой такой характеристики одной фразы как трудно рождалась человек и человеческая это, это фраза Чингиза Айтматова которая ну как бы да отображает определенную гуманитарную составляющую противостояние, ну, скажем так, всему плохому, противостояние злу. И в этом смысле, возвращаясь к вашему вопросу, давно назрела ситуация того, что от США требуется более решительные шаги, более четкие шаги, более определенные действия в части взаимоотношений с Украиной и с Россией. Достаточно долгое время эти шаги отодвигались. Сам Трамп говорил, что есть неделя-две, потом опять неделя-две. Но мы видим, что прошло уже больше, чем 100 дней. Уже звучали разные характеристики со стороны Дональда Трампа, признающие о том, что разрешить остановить эту войну оказалось гораздо сложнее, чем изначально предполагалось. И в этом смысле, действительно, мне кажется, что Дональд Трамп даже на уровне формулировок и на уровне, да, вот этой, скажем так, этого временного лага, когда можно бесконечно по инерции продолжать подход первых 100 дней, даже у Дональда Трампа, наверное, исчерпались уже все формулировки и объяснения того, что просто сам по себе разговор, или просто сами по себе разговоры о а переговорах. И даже сам по себе факт переговоров, которые состояли Стамбул-1 и Стамбул-2, что это ведет к результату, когда Россия откровенно не демонстрирует стремление достижения перемирия и остановки войны. Поэтому, наверное, на этом этапе Дональд Трамп такой характеристикой, что он разочарован разговором с Путиным, что нет продвижения в остановке российско-украинской войны и наоборот описал разговор с Владимиром Зеленским как стратегически хороший, ну, наверное, это говорит о том, что все-таки наступил тот момент, момент адекватности оценок. Будут ли дальше действия и какие будут действия? Это вторая составляющая, но, безусловно, сам по себе факт адекватности оценок. И, скажем так, реальные характеристики ситуации – это уже первый шаг в сторону того, что, наконец, со стороны США может появиться позиция, адекватная реалиям и возможностям действительно того, как достичь перемирия и как остановить военные действия. Премьер-министр Дании описала приостановку определенных видов вооружений со стороны США украине как шаг назад, хотя мы знаем, что вот ситуация с Ираном она показала, что как раз дивиденды имиджевые самому Дональду Трампу приносят действия не поптания на месте и тем более не шаг назад, а когда шаг делается вперед. И казалось, что вот эта ситуация с Ираном на Ближнем Востоке, с Ираном Израилем, она поставила точку, да, вот в теме ну, такого мема таку, да, когда ну, собственно, да, вот Трампа характеризовали как человека, который делает там шаг назад. И казалось, что вот ситуация с Ираном и Ближним Востоком, она как раз показала, я повторюсь, что приносит имиджевые результаты и позитивы самому Дональду Трампу. И это давало определенный, скажем так предпосылки считать, что и в случае с российско-украинской войной будет большая определенность. Но все-таки мы видим, что ситуация продвигается медленно. Здесь надо отдать должное все-таки по-прежнему европейским лидерам, потому что в тот момент, когда появилась информация о приостановке отдельных видов вооружений, в том числе и необходимых ракет для систем «Патриот», и как раз в тот момент, когда Россия наносит массированные, комбинированные атаки по всем украинским городам, в это время появились заявления от европейских лидеров. У вас была процитирована Джорджа Мелони. Мы знаем также, что Германия, непосредственно канцлер Мерц, инициировал как бы, да, такое посредничество, чтобы восполнить этот пробел, возможный в необходимых вооружениях в Украине. И в этом смысле да, вот медленно, но все-таки ситуация начинает разворачиваться в направлении, которое, которое, в котором или на, на этапе которого должна вот появиться позиция США, Раз сам Дональд Трамп признал, что нет результата восстановки военных действий, и раз Украина находится под массированными атаками России, и Россия это демонстрирует открыто, эти намерения, то действительно то, что нужно Украине больше для защиты, прежде всего системы противовоздушной обороны, это как... Тактическая, ну просто необходимость на данный момент. Но что же касается долгосрочной позиции и того, как действительно можно или какими механизмами, какими методами действительно можно продвигаться или приближать ту ситуацию, при которой будут реальные возможные переговоры. Я думаю, что это сейчас активно обсуждается. Я думаю, что это станет темой переговоров 10 июля во время встречи коалиции решительных. Я думаю, что это то, что и обсуждается европейским лидером, и с Дональдом Трампом, и с представителями администрации президента.